Пользователи системы Windows каждый раз видят свой рабочий стол при запуске компьютера или при закрытии всех окон. Даже когда вы просто копируете файл или папку, вы копируете ее на рабочий стол и из-под него же это все и открываете. Это стало уже настолько типичным атрибутом в системе, что никто подобного просто не замечает. Да и само понятие «рабочий стол» в компьютерном понимании стало абсолютно обыденным и понятным каждому человеку. Но задавались ли вы вопросом, а как это все зародилось, и были ли какие-нибудь сторонние оболочки для Windows, и существуют они сейчас? Если да, то какими же они были? Допустим, в Linux-системах есть оболочки рабочего стола. Тот же Mate, XFCE, KDE, GNOME, Pantheon или на худой конец тайлинговые оболочки. Выбирая на свой вкус, выбор никак не ограничен. А вот для Windows подобное когда-нибудь-то создавалось? В этом видео мы рассмотрим кастомные оболочки рабочего стола для Windows, как из прошлого, так и те, которые разрабатываются и обновляются до сих пор. Но перед тем, как это все рассматривать, хотелось бы кое-что прояснить. А для чего люди создавали кастомные оболочки для Windows? На этот вопрос есть два вполне логичных ответа. Не нравится стандартный проводник Windows и хочется чего-то новенького. То, что кому-то не нравился и, наверное, даже сейчас не нравится современный проводник, это нормально. Поэтому в любых операционных системах, которые имеют хоть какую-то востребованность среди ее пользователей, всегда будет иметься какой-либо функционал, который может приходиться не по душе. И, соответственно, всегда будет существовать альтернатива функционала с более дружелюбным дизайном или же более быстрой производительностью и продуктивностью. Альтернативы бывают как и платные, так и бесплатные. Все зависит сугубо от разработчика и его моральных принципов. Кастомные оболочки могут выполнять очень много задач, которые не сможет сделать родной Explorer .exe. Нет, приготовить за вас ужин или выгулять вашего домашнего питомца это, естественно, не сможет. Но зато оболочки могут обеспечивать более удобный и интуитивно понятный пользовательский интерфейс для взаимодействия пользователя с операционной системой. Содержать в себе более расширенный функционал или даже полноценный, допустим, клиент электронной почты. Различий может быть множество, но мы пока на данный момент не об этом. Сейчас я бы хотел рассказать, а за каким файлом конкретно держится работа рабочего стола, панели задач и прочих мелочных вещей из коробки. Очевидно, что верхушкой всего этого айсберга является файл explorer.exe, или же, если следовать из описания файла, это все называется как проводник Windows. Впервые он появился в бета-версиях Windows 95, которые тогда еще назывались как Windows Chicago, и изначально он имел название как Windows Cabinet, а роль файлового менеджера в системе брал на себя Chicago Explorer. В первых версиях Windows оболочка очень сильно менялась. Если до Windows 3.0 оболочкой или же, так скажем, стартовым местом служил обычный файловый менеджер, а более точнее MS-DOS Executive, то с Windows 3.0 уже появляется диспетчер программ, который позволял создавать, редактировать программные группы и хранить в них ярлыки для их последующего запуска. Да что уж там, давайте брать выше. Сама Windows в первые годы своего существования тоже считалась оболочкой, или же, будем говорить правильно, надстройкой, но уже над другой операционной системой, а именно над DOS. Нынешний проводник Windows, как и в те годы, написан на языке программирования C++ и платформе Win32. И вот интересно, а каким был бы проводник, если бы его полностью переписали на UEP? По моему представлению, это бы выглядело немного неповоротливо. А раньше, если завершить Explorer.exe, то его завершение забирало за собой проводник, панель задач, рабочий стол и вообще все это самое рабочее пространство. Мы имели только фон рабочего стола, и то, начиная с Windows 8, там теперь всего лишь квадрат Малевича с какими-либо нашими открытыми программами. В современных Windows это все разделили, и при зависании проводника, панель задач и оболочка рабочего стола остаются на месте. Но кроме проводника Windows и диспетчера программ, у Microsoft была еще одна интересная попытка упростить пользователям общение с компьютером при помощи дружелюбного интерфейса и переноса некоторых элементов из реального мира. И имя ей – Microsoft Bob. Эта оболочка была выпущена в марте 1995 года для домашнего использования.
Целями этого проекта являлось упрощение интерфейсов тогда еще новой Windows 95 и осуществление использования компьютера более доступным для новых неопытных пользователей. Во время разработки Microsoft Bob назывался как Microsoft Utopia, и кроме Windows 95 она спокойно запускалась и из-под Windows 3.1. Сама графическая оболочка состоит из различных комнат, в которых можно было разместить ярлыки на часто используемые приложения и файлы. Комнаты были оформлены различными темами, такими как пляжное побережье или планетарный корабль, что позволяло пользователям выбрать тему, которая больше всего приходилась по вкусу. В Microsoft Bob были также введены виртуальные персонажи, которые помогали пользователям найти нужный функционал и операции, обучали работе с Windows 95 и отвечали на вопросы пользователей. Некоторые из них имели мультяшный вид, например, был персонаж по имени Ровер, пес, который всегда оставался рядом с пользователем. К слову, эту собачку можно увидеть как помощника в продуктах Microsoft Office и как помощника по поиску Windows XP, но в слегка измененном виде. Принцип работы Microsoft Bob состоял в создании виртуального дома на экране компьютера, в котором каждое помещение было отведено под определенную функцию. Например, комната с книгами для хранения документов, комната с картой мира для доступа к географической информации, гостиная для общения с друзьями. Программа включала в себя коммуникационные средства, такие как электронная почта и чат, а также различные приложения для продуктивной работы, такие как текстовый редактор, таблицы и графический редактор. Кроме того, Microsoft Bob предлагала различные графические элементы интерфейса, которые показывали, как использовать приложение, а также предлагала пошаговые инструкции и помощь, когда пользователь сталкивался с проблемами. Но, увы, Microsoft Bob у публики популярности не снискал. Да и более того, пользователям все же было легче и удобнее работать с традиционным интерфейсом операционной системы Windows 95, нежели через какую-либо дополнительную программу. В конечном итоге, этот продукт был закрыт через год после старта, а Microsoft Bob стал одним из самых больших провалов Microsoft, получив 7-е место в списке 25 худших продуктов всех времен журнала PC World, 49-е место в списке 50 худших изобретений журнала Time Magazine и занял 1-е место в списке худших продуктов десятилетия на портале cnet.com. Пусть продукт и провалился, но его установочные файлы были использованы в качестве заполнителя на оригинальном установочном диске Windows XP в качестве одной из мер по борьбе с пиратством. Кальмира. Данная оболочка рабочего стола была создана в 1996 году и быстро стала популярной среди пользователей Windows 3X, которые желали иметь интерфейс, похожий на Windows 95, но продолжая использовать свои старые компьютеры, которые не поддерживали эту новую версию операционной системы. Во времена выпуска Windows 95 не все могли позволить полноценно установить эту систему, хотя да, систему можно было поставить на условные 4 или 8 мегабайт АЗУ, но производительность же оставляла желать лучшего. А Windows 95 по сравнению с Windows 3.1 имела огромное количество нового функционала, которое очень бы хотелось иметь у себя в системе, но опять же, требования. В конечном итоге только и оставалось, что сидеть на Windows 3.1, но Кальмира как раз таки эти все проблемы и исправляет. Ну, почти. Кальмира устанавливалась на любую версию Windows 3X и включала в себя многие функции, которые были введены в Windows 95, такие как панель задач, меню пуск, а также меню программы в этом самом пуске. Сама оболочка в целом разработана на Delphi 1.0. Кальмира устанавливается как обычная программа, которая по желанию может заменить диспетчер программ путем мелочного редактирования файла System.ini и WinINI. Кроме всего этого, здесь, конечно же, имеются и функции настройки интерфейса, которые позволяют пользователям изменять цвета, шрифты, фоновые изображения и другие параметры, чтобы адаптировать интерфейс к своим потребностям. Программа имеет открытый исходный код, который, кстати, до сих пор доступен для скачивания, и каждый пользователь мог создать свой форк этой программы с какими-либо изменениями. Да и сами пользователи этой оболочки кастомизировали и переводили ее как могли, создавая необычные темы оформления, полноценные дополнения, например, в виде диспетчера задач из Windows NT 4 и новые компоненты. К слову, когда-то и я в школьные годы переводил эту программу на русский язык, но это так чисто ради спортивного интереса. Однако, с ростом популярности более новых версий Windows, интерес к Кальмира, очевидно, начал постепенно уменьшаться, и она перестала поддерживаться в 2002 году.
Самый последний ее форк, Kальмира Black Comp, последний раз обновлялся в 2011 году. Но данный форк уже не снискал какой-либо популярности, и о нем, увы, ничего особо и не известно. А перед тем, как идти дальше, я хочу попросить вас поставить лайк под этим видео и подписаться на мой канал, ведь это же очень легко сделать. Тем более тут и контент очень интересный, и тем более вместе интереснее и веселее, поэтому как-то так. А сейчас мы идем дальше. IBM Workplace. Да, IBM когда-то выпускала и свою оболочку рабочего стола для Windows 3.1, и называлась она IBM Workplace Shell. Она полностью являлась переносом интерфейса рабочего стола из оригинальной OS 2 Windows 3.1. Вышла в 1992 году, и это в принципе все, что можно о ней сказать. На этапе установки, после выбора каталога и языка, нам сразу же предлагают заменить стандартный диспетчер программ на этот самый Workplace Shell и перенести все программные группы. Замените оригинальный диспетчер задач из Windows 3.1 на свой и поставить световую схему из OS 2. В общем, сделать OS 2 на минималках. После установки этой оболочки нас попросят перезагрузить систему, и после перезагрузки нас встречает вот такое чудо. Перед нами нет никакого диспетчера программ. Вместо него у нас появляются 4 ярлыка. Как раз таки папка со всеми перенесенными программными группами, раздел Windows System, который открывает нам доступ к просмотру файлов на дисках, настройкам системы и управлению автозагрузкой, раздел Minimized Windows Viewer и папка Templates. Каждой папке в Workplace Shell мы можем задать не только свой цвет фона, но и полноценную картинку, да еще и с индивидуальным шрифтом. Workplace Shell также имеет и свою панель управления под названием System Setup. Содержит как и свои разделы настроек, так и обычные ссылки на уже стандартные элементы панели управления из Windows, только сделанные в более дружелюбном виде. Как уже можно заметить, изменились даже кнопки на окнах, но это только в рамках этого интерфейса. За его пределами все выглядит совершенно стандартно. По данным сайта olddos.ru, последняя известная на данный момент версия Workplace Shell является 1.51. И насколько мне кажется, тогда, после выпуска этой версии в 1995 году, программа прекратила свое существование. Но честно признаться, мне очень понравился дизайн, особенно экран настроек, где все вкладки иллюстрированно выражены в виде страницы из ежедневника с названной закладкой. Talisman Desktop. Для меня эта оболочка в какой-то степени является легендарной, и если говорить более подробно, то это не только какая-то оболочка рабочего стола и очередная замена Explorer.exe. Это огромная софтина, родом из конца 90-х и созданная компанией Lightech Software для персонализации рабочего стола, которая позволяет пользователям создавать собственные интерфейсы и организовывать рабочее пространство своими собственными силами, руками и движениями лазерной мыши. Да и не только мыши. Программа поддерживает управление сенсорного экрана, клавиатуры и даже пульта дистанционного управления, в случае если это какой-либо медиацентр. Установка здесь имеет несколько этапов. Прочтение лицензионного соглашения, прочтение полного описания программы, какие возможности и фишки она содержит, чем отличается и так далее. Выбор пути установки и, собственно, сама установка и регистрация. Как уже было неоднократно написано на самом сайте, в лицензионном соглашении Talisman Desktop является условно-бесплатным ПО, доступным в виде бесплатной пробной версии, срок действия которой истекает через 30 дней. После чего необходимо приобрести лицензию за $25. Официально программа поддерживала не только английский, но и французский, испанский, шведский, португальский, русский и итальянский языки. После установки перед нами появляется ярлык для запуска программы на рабочем столе. Запускаем и... вот так выглядит оболочка. Да, стандартная тема здесь отдает некоторой футуристичностью. Внизу мы видим множество элементов. Слева кнопка Start, которая открывает старт-меню, мы его позже посмотрим. Кнопка Quick, которая позволяет осуществить быстрый поиск какой-либо информации в интернете через поисковые системы или открыть недавно закрытые программы. Вверху будет кнопка настроек, программной группы и кнопка менеджера тем. По нажатию правой кнопки мыши по пустой области рабочего пространства появляется список, где мы можем узнать все установленные программы, недавно закрытые программы, получить доступ к системным местам, настроить саму оболочку, указать лицензионный ключ и выключить компьютер. Само старт-меню делится на 3 колонки.
недавние программы, закрепленные программы и разделы первой необходимости. Внизу находятся вкладки для быстрого доступа к разделам оболочки и кнопки выключения. Основным принципом работы Talisman Desktop является разделение на модули. Каждый модуль представляет из себя отдельную программу или набор программ, которые могут быть интегрированы в рабочий стол. Это как раз видно по количеству элементов в списке «Создать». Эти самые модули могут быть созданы как самим пользователем, так и получены бесплатно от других разработчиков или приобретены за реальные деньги. Различные плагины и дополнения могли придать вашему рабочему столу оригинальности и универсальности. Календарь, часы, погода, новости, пакеты иконок, мультиязычная поддержка и собственные языковые пакеты. Последняя версия Talisman Desktop увидела свет в августе 2011 года, и после этого программа была заброшена. Да и не только Talisman Desktop, вообще все программы Lighttech были заброшены. Однако сайт разработчика до сих пор активен, и последний раз обновлялся, судя по копирайту, в 2022 году. Aston Shell. Данная среда рабочего стола была выпущена командой Gladiators Software. Первая версия была опубликована в 1999 году. Конкретной даты первого выпуска, увы, нет. Да и самой информации о нем в интернете, не считая официального сайта, очень мало. Aston Shell, как и Talisman Desktop, имеет и платную, и бесплатную версию. Бесплатная версия имеет ограниченный набор функций, в то время как платная позволяет настроить более широкий спектр параметров и опций. То есть, как уже можно догадаться, программа является условно бесплатной. Отличается она от остальных представленных здесь оболочек тем, что она имеет поддержку анимированных тем, а точнее это тут называется как шкурки, поддержкой живых обоев и 3D-объектов на рабочем столе, виджетов, системы маркирования иконок и анимации менюшек. Последняя версия вышла в 2010 году и с тех пор не обновляется. Алды Linux сразу узнает эту оболочку. Blackbox. Она известна своей малой прожорливостью и частенько используется на слабеньких машинах, например, на портах того же Linux для PS2 или Xbox Original. Но сегодня у нас не тема Linux, мы же все-таки про оболочки для Windows говорим. Сейчас мы говорим про порты Blackbox под Windows. Почему именно порты? Да просто потому, что в интернете их немалое количество. Есть Blackbox for Windows, BBLin, Xoblite и тому подобное. Сегодня же мы рассмотрим последние два варианта – BBLin и Xoblite. BBLin был впервые выпущен в 2003 году и содержал в комплекте множество мелких утилит. BB-кейс для редактирования горячих клавиш, BBLin Bar панель задач в стиле Fluxbox, BBLin Skin для редактирования скинов, BB Icon Box и BB Style Maker для редактирования стиля и иконок соответственно. При запуске BBLin сразу же инжектит свой скин в систему, из-за чего все окна приобретают немного другой внешний вид. В стандартной поставке имеются три скина – синий, оранжевый и зеленый. Дизайн очень минималистичен и очень интересен. Сверху и снизу у нас будет переключение рабочих столов по стандарту, названное как альфа, бета и гамма. Список задач и дата с временем. В правой стороне экрана будут миниатюрно показываться часы, тот же переключатель рабочих столов и ярлыки быстрого запуска. Но вы можете спросить, а где тут меню-то? Вопрос очень интересный. А меню-то всегда с вами. Просто нажмите правую кнопку мыши на любое пустое пространство, и вот оно. Пожалуйста. Последний раз BBLin обновлялся в 2009 году, и после этого проект был остановлен. Хотя страница на SourceForge жива, но она также не обновляется с этого самого 2009 года. А вот Xoblite будет более современным и совместимым с нынешними версиями Windows. Пусть программа обновлялась последний раз в 2021 году, но совместимость Windows 11 вполне себе удовлетворительная. Принцип работы остается таким же, как у BBLin, но дизайн тут немного другой. Caira Shell. Первые упоминания этой оболочки произошли в 2007 году. Также у этой оболочки имеется и официальный Twitter-аккаунт, который был создан в 2009 и не обновляется с 2021 года. В 2010 году проект вышел в open source. К слову, исходники расположены в GitHub и до сих пор кое-как обновляются. Судя по активности сайта и копирайтам, разработка оболочки забрасывалась. А в 2016 году проект получил новую жизнь.
Нынешний Cairo Shell требует минимум Windows 7 и уже установленный .NET Framework 4.7.1. Программа установки здесь ничем не примечательна и выглядит как установка любого типичного ПО. Однако, программа установки позволяет сделать так, чтобы Cairo Shell загружался вместо стандартного Explorer .exe. Но учтите, включив эту настройку во время установки, сразу же забудьте о UEP, так как, кажется, блокируется работа applicationframehost.exe, но тот ли это файл, сказать сложно, так как это всего лишь предварительное мнение. Так вот, если вы выставите эту настройку, перезайдете в аккаунт и запустите какое-либо UEP-приложение, к примеру, тот же Skype или приложение настроек, то у вас ничего не выйдет. Оболочка сообщит о том, что этот файл не может быть открыт, так как он не существует, или Cairo не имеет прав, чтобы его открыть. Все же давайте вернемся к самой оболочке. При первом ее запуске после установки перед нами предстанет туториал, который грамотно расскажет все основные понятия, места, фишки, просканирует список программ и добавит их в верхнее меню. Рабочий стол выглядит вот так. Значок приложения или папки, и справа от нее полное название. Сам дизайн оболочки напоминает смесь macOS и GNOME старых версий. Вверху слева будут кнопки для вызова меню, показа списка программ и мест, и показа папки с документами и загрузками. Там же, но справа, будет находиться трей, регулировка громкости и время. Внизу показываются закрепленные и открытые программы, кнопка для показа рабочего стола поверх всех окон и показа списка всех открытых приложений, а ось вдруг в панельке места не осталось. Cairo Shell также поддерживает множество тем оформления, позволяя пользователям настроить внешний вид своей системы. В общем, по классике. Меня эта оболочка завлекла только своим видением и совмещением дизайна двух других оболочек, и, по сути, больше ничем. И, наконец, последняя – это WinStep Extreme. Надстройка родом из 1999 года, и она идет даже на Windows 2000. До сих пор. По официальным требованиям она запрашивает какие-то мелочные 256 мегабайт АЗУ и процессор с частотой в 500 МГц, и смешные 90 мегабайт на накопителе. Она до наших дней развивается и обновляется. Последняя версия вышла в июле 2022 года. Программа является платной и ограничивается классическим триальным периодом в 30 дней, выходные и праздники тоже учитываются, после истечения которых нужно или ее удалять, или покупать официальную лицензию за 35 евро. WinStep Extreme поставляется еще с несколькими стандартными модулями. Местное меню пуска и панель задач WinStep Next Start, надстройка для рабочего стола WinStep Workshelf, Nexus, док-панель в стиле macOS и собственный пакет виджетов в виде индикатора нагрузки ЦП и показа самых потребляемых системных процессов, погоды и часов. Это мы перечислили виджеты, которые были выставлены после установки, но на деле их само собой намного больше. О Next Start здесь рассказывать особо нечего, так как его смысл сразу становится понятен и в каком-либо пояснении не нуждается. А вот Workshelf уже куда интереснее. Это разделенная вкладками всплывающая панель быстрого доступа к функциям Windows, установленным программам и отдельным опциям в самой надстройке. Workshelf предусматривается в качестве альтернативы рабочему столу Windows и является собой нечто структурированной док-панели. В разделе «Основное» мы получаем доступ к опциям Workshelf, виджетам часов, приложений для отслеживания загрузки АЗУ, заряда батареи, различным настройкам и прочим мелким фишкам в виде просмотра фазы Луны или испытания судьбы с золотой рыбкой. Чё? Разделы «Рабочий стол», «Недавние», «Документы» и «Быстрый запуск» темы, понятно, что делают, объяснять не нужно. Раздел «Процессы» отображает уже запущенное в данный момент приложение. Workshelf по умолчанию находится внизу экрана, над панелью задач, и ее можно дополнять собственными разделами. Nexus — это еще одна док-панель, которая уже находится вверху, и через нее также можно получить доступ к программам или отдельным файлам. И да, вы могли заметить, что WinStep Extreme я здесь называю как обычной надстройкой, нежели целой оболочкой. Почему так вышло? Дело в том, что она может не только заменять стандартный проводник Windows, но и наоборот, дополнять его функциональную составляющую. Поэтому как-то вот так. Сейчас пришел момент сделать какие-либо итоги и выводы из всего вышесказанного и показанного. Но перед тем, как подводить итоги, я хочу рассказать две новости, которые связаны с моим каналом и моим творчеством в целом. Хочу начать с того, что на канале случился первый миллион.
Я до последнего думал, что первым миллионником на канале будет какое-нибудь интересное или увлекательное видео, но реальность внесла свои коррективы, и первым миллионником на канале стал выпуск из рубрики DM за 60 секунд, или, говоря простым и человеческим языком, шорты или YouTube Shorts. Вторая новость заключается в том, что канал преодолел отметку в 60 тысяч подписчиков. Безусловно, по современным меркам эта цифра не такая уж и большая, если сравнивать с другими популярными людьми. Но все же она мне дает понять тот факт, что весь контент, который здесь находится, не является каким-либо пустым звуком или видом безразличия. Огромное спасибо всем, кто подписывается на канал, и, кстати, реально подписывайтесь на канал, кто смотрит меня, комментирует мои видео и оставляет свои оценки. Это абсолютно наше общее достижение, и я очень люблю делать видео, за которые мне не будет стыдно. Пусть, конечно, они и выходят раз в 2-3 недели. Пусть это может быть видео с обзором каких-либо интересных сборок и систем. Пусть это может быть у кого-то там и было когда-то. Но все же, мне это нравится, и создание контента мне приносит моральное удовольствие. А теперь же вернемся к итогам, а то и так достаточно уже затянули. Графические оболочки под Windows — это очень интересная и, как по мне, увлекательная тема. Как и со средами рабочего стола в Linux-дистрибутивах, так и здесь разработчики оболочек пытаются предложить множество возможностей кастомизации интерфейса системы. А вот как там дальше в этом плане? Тут уже кто во что горазд, ибо большинство оболочек предлагает практически одинаковый функционал, но только в разном проявлении и представлении. Когда-то было дело, что и OEM-производители выпускали свои оболочки рабочего стола, однако в большинстве своем это происходило во времена Windows 3.1 и Windows 9X. А что вы думаете об этом? Каково ваше мнение на этот счет? Пишите в комментариях, давайте рассуждать вместе. А на этом пока все. Ставьте лайки, просматривайте мои прошлые видео и подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Ведь вместе интереснее. Огромное спасибо за просмотр и спасибо донатерам, которые поддерживают канал любой своей суммой. До новых встреч, дорогие друзья!